أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я расскажу о нашем старейшем великом служителе общины Чодри Хамидуллах Сахибе. Он умер несколько дней назад. Покойный служил на посту вакилю Аллаха Тахрики Джадид в Пакистане, руководителя Высшего наблюдательного совета Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, а также главой Маджлис Тахрики Джадид Анджуман Ахмадия. Кроме этого, он в течение длительного времени занимал пост руководителя по проведению джальсы Саляна и ежегодных съездов общины. Чодри Хамидуллах Сахиб умер 7 февраля 2021 года в кардиологическом институте Тахир в возрасте 87 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Его отца звали Бабу Мухаммад Бахш, его мать звали Айша Биби. Его родители жили в окрестностях города Бхера в Пакистане. Чодри Хамидуллах Сахиб родился в Кадьяне в 1934 году. Его отец принял Ахмадият за 5 лет до его рождения. Его отец, рассказывая о событии принятия им Ахмадията, написал: «Поклявшись Всевышним Аллахом, я опишу один из своих снов. Когда я служил в департаменте ирригации в Банглавику, округ Саргода, однажды в октябре 1929 года в 2 часа ночи я увидел сон. Мне приснился посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха. Он сидел на молитвенном коврике. Его руки были на бедрах, и он поминал Всевышнего Аллаха, подняв указательный палец. Он сидел лицом к востоку. Обращаясь ко мне, он сказал: «Петля стула, на котором ты сидишь, уже расшатана». Я встал и увидел, что петля моего стула действительно была расшатана. Я поблагодарил его и сказал ему: «Вы спасли своего слугу, иначе я упал бы вперед или назад и разбил бы себе голову». Спустя некоторое время в благословенных руках посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оказался новый канцелярский стул с подлокотниками. Обращаясь ко мне, он сказал: «Садись на этот стул. Это стул Ахмадията, то есть он содержит в себе убедительные доводы и истину ислама». После этого я проснулся. Таким было событие принятия Ахмадията его отцом.
Чодри Хамидуллах Сахиб свое начальное образование получил в Кадьяне. В 1946 году Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, призвал членов общины посвятить свою жизнь служению религии. В то время Чодри Сахиб учился в 8 классе. В ответ на призыв Хазрата Обетованного Реформатора, мать Чодри Сахиба привела его к нему и сказала: «Это мой сын, и я посвящаю его жизнь служению религии». Хазрат Обетованный Реформатор дал ей несколько наставлений и посоветовал ему продолжить учебу. Покойный Чодри Хамидуллах Сахиб окончил среднюю школу в 1949 году. После окончания средней школы он приехал в Рабву на собеседование в Вакаляту Диван Рабва. После письменного собеседования Хазрат Обетованный Реформатор провел с ним личное собеседование. В это время проходило собрание руководителей Садр Анджуман Ахмадия, в работе которого должен был принять участие и Хазрат Обетованный Реформатор. Он пригласил на это собрание всех молодых людей, которые пришли к нему на собеседование. Среди них был Чодри Хамидуллах Сахиб, Маслихуддин Сахиб и Самиуллах Сахиб. Таким образом, Хазрат Обетованный Реформатор провел с ними личное собеседование. И по указанию Хазрата второго халифа Обетованного Мессии он продолжил учебу и получил степень бакалавра, заняв вторую позицию во всей провинции. После этого он успешно окончил Пенджабский государственный университет в Лахоре и получил степень магистра по математике. В 1955 году Чодри Хамидуллах Сахиб был назначен на должность преподавателя в колледже Таалимуль Ислам. Затем он стал руководителем кафедры математики. В 1960 году он сочетался браком с госпожой Разия Ханум, дочерью Абдул-Джабар хана из Саргоды. Чодри Хамидуллах Сахиб служил в колледже до 1974 года. После конфискации колледжа государством Чодри Хамидуллах Сахиб подал в отставку по указанию Хазрата третьего халифа Обетованного Мессии. Поскольку он посвятил свою жизнь служению религии, ему уже не было смысла там работать. Хазрат третий халиф Обетованного Мессии советовал некоторым преподавателям колледжа продолжать в нем свою работу, а другим он посоветовал подать в отставку с этой работы и продолжить служить в общине. Одним словом, после того, как Чодри Сахиб подал в отставку, Хазрат третий халиф Обетованного Мессии назначил его на должность Назир Зиафат, руководителя гостиничного хозяйства общины. В 1984 году Хазрат четвертый халиф Обетованного Мессии назначил его на должность вакилю Аллах Тахрики Джадид. Спустя некоторое время он также был назначен на пост дополнительного руководителя Маджлиса Тахрики Джадид. В 1989 году, в юбилейный год Ахмадийской мусульманской общины, он был назначен на пост руководителя Маджлиса Тахрики Джадид. На этом посту он прослужил до самой своей смерти. Кроме этого, с 1986 года до своей смерти он прослужил на посту дополнительного руководителя Высшего наблюдательного совета общины Назира Аллах во время чрезвычайной ситуации в провинции Синд. В период халифата Хазрата третьего халифа Обетованного Мессии он также удостоился чести служить на посту амира Маками Рабвы. Он также удостоился чести служить на разных должностях в молодежной организации Рабвы и в Центральной молодежной организации. С 1969 по 1973 годы он служил на посту президента Центральной молодежной организации общины. В то время была только одна центральная молодежная организация на весь мир,
и контроль за ее деятельностью осуществлялся из Рабвы. В то время еще не было самостоятельных глав молодежных организаций в каждой стране. В 1969 году, когда Хазрат Третий халиф обетованного Мессии назначил его на пост президента Центральной молодежной организации общины, его святейшество выступил с речью. Его наставления были очень важными. Несмотря на то, что его речь была длинной, сейчас я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из его выступления, поскольку они очень важны. Мы должны твердо запомнить их. Эти наставления должны твердо запомнить как кровные, так и духовные потомки Хазрата обетованного Мессии мир ему. Их должны твердо запомнить и служители общины. Всем им нужно стараться поступать согласно этим наставлениям и беспокоиться об их выполнении должным образом. Хазрат Третий халиф обетованного Мессии и имама Махди сказал: «Молитесь за молодого человека, ставшего президентом молодежной организации. Также молитесь за того молодого человека, который покинул этот пост. Пусть Всевышний Аллах примет его старания. Пусть Всевышний Аллах одарит нового президента возможностью служения общине больше предыдущих президентов. Мы не можем стоять на одном месте. Каждый член общины, которому поручается обязанность, должен продвинуться дальше предыдущего. По милости Всевышнего Аллаха община расширяется, и вместе с этим увеличивается и ответственность членов общины. Тот, кому поручен пост президента Центральной молодежной организации, не имеет кровного родства с Хазратом обетованным Мессией мир ему». Хазур поясняет: до Чодри Хамидуллах Сахиба президентом Центральной молодежной организации был Сахибзада Хазрат Мирза Тахир Ахмад, будущий четвертый халиф общины. Он имел кровное родство с Хазратом обетованным Мессией мир ему. Чодри Хамидуллах Сахиб не имеет родства с Хазратом обетованным Мессией мир ему. Однако с точки зрения духовного родства, каждый член общины, благодаря своим стараниям, усердию, мольбам и смирению, может удостоиться чести быть духовным потомком Хазрата обетованного Мессии мир ему. Каждому из них необходимо стараться стать правдивым и истинным сыном Хазрата обетованного Мессии мир ему. Существует много людей, которые по своей искренности превосходят кровных потомков Хазрата обетованного Мессии мир ему, хотя они являются лишь его духовными потомками. Кровное родство – это всего лишь мирское родство, и оно не имеет никакого отношения к религии и духовности. Истинное родство с Хазратом обетованным Мессией мир ему – это духовное родство. Хазур поясняет: это должны запомнить родственники и кровные потомки Хазрата обетованного Мессии мир ему. Истинное родство – это духовное родство. Поэтому утверждается, что пророки не являются наследниками и не оставляют наследство, поскольку наследство связано с кровным родством. Они были лишены физического наследства. Но что касается духовного наследия, его обилия и благословения, то им является истина, мудрость и правдивость. Каждый, кто поступает согласно повелениям и желанию Всевышнего Аллаха, может стать духовным потомком пророка. Каждый из них обретет награду в соответствии со своей искренностью и преданностью. Истина заключается в том, что у духовного человека может быть только духовное потомство, и у него не бывает кровного потомства. Истинным потомством Хазрата обетованного Мессии мир ему воистину является его духовное потомство. Поэтому Хазрат обетованный Мессия мир ему относительно своего кровного потомства сказал: «Всевышний Аллах принял мои мольбы и сделал их духовными потомками. Если бы в том, чтобы иметь кровное родство, было бы какое-то превосходство, то Хазрат обетованный Мессия мир ему не возносил бы за них мольбы и не нуждался бы в принятии своих молитв». Одним словом, истина заключается в том, чтобы иметь духовное родство, несмотря на то, что вы не имеете кровного родства. Неправы те, кто считает, что кровное родство имеет какое-то превосходство.
В исламе были люди, которые враждовали с кровными потомками посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они тоже были неправы. Также абсолютными невеждами являются и те, кто утверждает, что они обрели честь только благодаря своему кровному родству. Здесь неправы и те, кто враждовал из-за кровного родства, и те, кто оказывает честь и почет за кровное родство. Кто думает так, у того нет духовности и разума. Истинное родство – это духовное родство. Если те, кто имеет кровное родство, проявляют преданность, жертвенность и бескорыстие, то Всевышний Аллах вознаградит их и одарит их приближением к себе и своим довольством. А тех, кто, не имея кровного родства и оказавшись под влиянием духовности, становится подобием истинного потомства, будет неправильным говорить, что они не могут обрести честь и почет в глазах Всевышнего Аллаха по причине их некровного родства. Одним словом, почет и честь можно обрести, выполняя свои обязанности в качестве духовного потомка, не имея при этом кровного родства. Неправ тот, кто говорит о том, что никто не может обрести честь и почет без кровного родства. Истинный путь – это прямой путь. Преуспеет тот, кто обретет честь и почет в глазах Всевышнего Аллаха. Он получит возможность служить религии Всевышнего Аллаха в соответствии со своими способностями. Всевышний Аллах примет его старания, несмотря на то, имеет он или не имеет кровного родства с имамом времени. Одним словом, оба эти утверждения неправильны. Те, кто думает, что имеет превосходство благодаря своему кровному родству, поступают неразумно. Также неправы и те, кто считает, что эти люди унаследовали честь и достоинство только благодаря своему кровному родству. Таким путем никто не сможет унаследовать честь и почет. Одним словом, неправы те, кто считает, что без кровного родства невозможно обрести честь и почет. Также неправы и те, кто утверждает, что обрели достоинство благодаря лишь своему кровному родству. Истина заключается в том, что духовность – это избрание богобоязненности. Это преданность и жертвы ради своей любви к Богу. Это смерть своего нафса, страстей своей души. Это полное смирение. Это новая и святая жизнь после смерти нафса на пути Всевышнего Аллаха. Это и является истинным родством, и кроме этого больше нет никакого родства. अल्लाह ताला के लिए इसार और कुर्बानी करने का, अपने नफ्स पर एक मौत वारद करने का, अपने आप को कुछ भी ना समझने का, अपनी फना के बाद अल्लाह ताला से एक नई और पाक जिंदगी हासिल करने का, ये असल ताल्लुक है। इसके बगैर तो कोई ताल्लुक ही नहीं। फरमाया गरज अल्लाह ताला के फजल से पिछले 3 साल में खुदावंद अहमदिया ने खासी तरक्की की है। По милости Всевышнего Аллаха, в последние 3 года молодежная организация общины получила достаточное развитие. Однако молодежная организация пока не достигла вершины своего развития. На ее пути будет еще много таких вершин. Это такая гора, которую нужно преодолевать от одной вершины к другой. Она не имеет окончательной вершины, поскольку это такая гора, вершиной которой является владыка всех миров. Расстояние между Всевышним Аллахом и человеком не имеет границ. Мы должны проявлять старания, поскольку в этом и состоит конечная цель нашей жизни. Мы не должны, проявляя усталость, топтаться на одном месте и думать, что мы уже достигли своей вершины. Нет. Нам предопределены вершины и неограниченное развитие.
Если мы проявим старания с чувством истинной любви и преданности по отношению ко Всевышнему Аллаху, Он прольет на нас свои милости и будет продолжать делать это, и в итоге человек полюбит Его еще больше. Таким образом, человек начнет еще больше отдаляться от страстей своей души, и его эго станет чужим для него. Такими были слова Хазрата третьего халифа обетованного Мессии в день избрания покойного Чодри Хамидуллах Сахиба на пост президента Центральной молодежной организации общины. Благодаря ему эти слова дошли и до нас. Эти слова и наставления должны запомнить все, кто посвятил себя делу служения религии, служители и члены семьи Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Они должны возносить мольбы за повышение степеней Чодри Хамидуллах Сахиба в раю, потому что благодаря ему они услышали эти золотые слова и поняли их. В 1970 году на ежегодном съезде Центральной молодежной организации общины Хазрат третий халиф обетованного Мессии, выступая с речью, сказал: «Я поручил руководство молодежной организации одному из искренних молодых людей, который не имеет кровного родства с Хазратом обетованным Мессией, мир ему, однако он имеет с ним очень прочное духовное родство. Всевышний Аллах одарил его возможностью служения. Всевышний Аллах благословил его старания и принял наши мольбы. После окончания срока его пребывания на посту президента молодежной организации общины, на прощальном мероприятии было сказано много теплых слов в его адрес, и они не были преувеличением. Было сказано: сегодняшнее мероприятие посвящается Чодри Хамидуллах Сахибу. 4-летний срок его пребывания на посту президента станет золотой страницей в истории молодежной организации Ахмадийской мусульманской общины. Благодаря особым наставлениям Хазрата третьего халифа, молодежная организация общины очень хорошо послужила как в качественном, так и в количественном отношении. Чодри Хамидуллах Сахиб служил с большим трудолюбием, смирением и бескорыстностью. Он научил молодежь таким блестящим качествам, как подчинение, преданность и живая связь с институтом Ахмадийского халифата. Это станет сияющим маяком для их будущего, иншаллах. В период его руководства, согласно желанию повелителя правоверных Хазрата третьего халифа обетованного Мессии, молодежная организация достигла большого развития. В период его руководства была издана книга под названием «Маяк» с наставлениями Хазрата второго халифа обетованного Мессии. Также была издана книга под названием «Слова, которые нужно запомнить». Эта книга была издана для воспитания членов подростковой организации общины Атфауль Ахмадия. Кроме того, в период его руководства была укреплена финансовая и другие системы общины. Он также наставлял, чтобы каждое повеление и указание халифа времени исполнялись с любовью и преданностью. Он был очень строг на этом пути. Он старался, чтобы каждое повеление исполнялось как теоретически, так и практически. И для этого было необходимо приложить все усилия. Кроме этого, в разные периоды времени он получил возможность служить на разных должностях в Комитете управления Центральной молодежной организации общины. В этом мероприятии принял участие и Хазрат третий халиф обетованного Мессии. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из его речи. Хазрат третий халиф обетованного Мессии сказал: «Я молюсь за того, кто покидает этот пост, чтобы Всевышний Аллах наилучшим образом вознаградил его. Я также молюсь за того, кто займет этот пост после него, чтобы Всевышний Аллах одарил его возможностью прекрасного и благоприятного служения». Молодежная организация общины достигла сегодняшнего статуса, пережив разные периоды времени. Сначала она была подобна крохотному зерну, а теперь она превратилась в красивое и здоровое дерево. Каждый президент молодежной организации в свое время действовал по двум направлениям. Во-первых, они старались продолжать те установления и традиции, которые были начаты еще до них.
Во-вторых, они старались удовлетворять те нужды, которые появлялись в их время. Они старались удовлетворять новые нужды в соответствии со временем и развитием общины. Каждому живущему человеку приходится действовать по двум этим направлениям. Молодежная организация общины будет существовать вплоть до судного дня, поскольку эта организация имеет живую связь с общиной имама Махди, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Относительно имама Махди была благая весть о том, что на его общину будут возложены обязанности до судного дня. Эти обязанности как в веровании, так и в толковании имеют связь с исламом и уммой Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Как Ахмадийская мусульманская община будет существовать до судного дня, так же и все ее вспомогательные организации будут существовать до судного дня. В каждую эпоху, как община в целом, так и ее вспомогательные организации должны сохранить и развить ту красоту, привлекательность и превосходство общины, которые проявлялись в предыдущей эпохе. Эта обязанность больше всего ложится на плечи тех, кому поручается руководство. Мы не можем стоять на одном месте. Остановка смерти подобна. Это основной принцип жизни. Хазур поясняет, это должны запомнить каждый служитель на каждом уровне и каждая организация общины, поскольку остановка смерти подобна. На плечи каждого нового президента накладывается больше обязанностей, чем на плечи предыдущего президента, поскольку первые 2 года они будут продолжать те дела, которые были начаты предыдущим президентом. В первую очередь он должен работать в этом направлении. Кроме этого, дела расширяются, поскольку со стороны халифа времени поступают новые наставления. На плечи новых президентов накладываются новые обязанности в соответствии с новым временем. То есть он должен продолжать прежние традиции и стараться решать новые вопросы и удовлетворять новые нужды. Пусть Всевышний Аллах прекрасным образом вознаградит нашего брата Хамидуллах Сахиба, поскольку он должным образом выполнил свои обязанности. Пусть Всевышний Аллах одарит его возможностью должным образом выполнить все другие обязанности, которые будут возложены на него в будущем. आखिर वक्त तक उन्हें वो इसी तरह खुश उसलूबी से निभाते चले जाएं और अदा करते चले जाएं। 1974 के हंगामी हालात में भी चौधरी साहब ने В 1974 году по указанию Хазрата 4-го халифа обетованного Мессии был создан отдел чрезвычайных ситуаций. Чодри Хамидуллах Сахиб прекрасным образом послужил и в этом отделе. После того, как Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии переселился в Лондон, по указанию Хазура он тоже прибыл туда и прожил там более года. Он сыграл большую роль в деле создания системы центральных отделений общины. С 1982 по 1999 год он служил на посту президента организации Ансаруллах. Он прослужил на этом посту 17 лет. В те времена еще не были определены сроки пребывания на этих должностях. В период своего руководства на этом посту он издал книгу под названием «Путь наставления». В этой книге были собраны наставления Хазрата 2-го халифа обетованного Мессии для этой организации. В 1989 году он был назначен руководителем комитета по подготовке к 100-летнему юбилею общины. До этого он также служил на посту секретаря этого комитета. В 2005 году он был назначен руководителем комитета по подготовке к 100-летнему юбилею Института Ахмадийского халифата. Деятельность этого комитета была постоянной, и он прослужил в нем с 2005 года до самой своей смерти.
В настоящее время под руководством этого комитета издаются различные медиаматериалы, касающиеся института Ахмадийского халифата. В апреле 2003 года, после смерти Хазрата IV халифа обетованного Мессии, он был удостоен чести возглавить комитет по выборам нового халифа. В качестве вакиль Аллах, руководителя Высшего наблюдательного совета общины, он совершил поездки в разные страны Африки и Европы. В 1973 году, после смерти Саида Мир Дауд Ахмад Сахиба, Хазрат III халиф обетованного Мессии назначил его на должность руководителя по проведению джальсы Саляна, ежегодных съездов общины. С этого года и до самой своей смерти он служил на этом посту. Хотя с 1983 года в Пакистане уже не проводятся ежегодные съезды, тем не менее эта организация функционирует там на постоянной основе. Они постоянно обновляют свое оборудование с надеждой, что после улучшения обстановки в Пакистане они смогут принять максимальное количество гостей. Чодри Хамидуллах Сахиб имел выдающиеся способности в области администрирования, и он успешно применял их на практике. До своего назначения на пост руководителя по проведению джальсы Саляна ежегодных съездов, он также прослужил на разных постах в организации по проведению ежегодных съездов. В 1991 году Хазрат IV халиф обетованного Мессии принял участие в работе джальсы Саляна в Кадиане. Хазрат IV халиф обетованного Мессии назначил Чодри Хамидуллах Сахиба руководителем по организации работы этого съезда. Похвалив его в своей пятничной проповеди, Хазрат IV халиф обетованного Мессии сказал: «Чодри Хамидуллах Сахиб и Мия Гулям Ахмад Сахиб приехали в Кадьян и проявили особое усердие. Прибыв туда, они изучили всю обстановку и, согласно моим наставлениям по подготовке работы джальсы Саляна, они осуществили свое служение наилучшим образом. Что касается Кадьяна, то община там настолько мала, что они были не в силах организовать такое большое мероприятие. В 1977 году он был назначен на должность Назир Зияфат, руководителя гостиничного хозяйства общины. На этом посту он прослужил с 1977 по 1987 год. Он оставил супругу Разию Ханум, 2 дочерей и 1 сына. В настоящее время его сын Рашидуллах Сахиб живет в Канаде. Одна из его дочерей замужем за Захир Хаят Сахибом. В настоящее время она живет в Лондоне. Вторая дочь Ризвана Хамид замужем за Нисар Ахмад Сахибом, сыном Камал Юсуф Сахиба. Она живет в Швеции. Его супруга пишет: «Мы поженились в 1960 году. После нашего бракосочетания я постоянно замечала, что после получения зарплаты он всегда в первую очередь оплачивал свои взносы. Он и меня наставлял в первую очередь оплачивать свои взносы и только затем удовлетворять другие нужды. В то время он получал 80 рупий. Никто не может представить себе то время, насколько все было дешево. Тем не менее, 80 рупий в то время было маленькой зарплатой. Я всегда беспокоилась о том, как нам прожить на такие средства после выплаты обязательных взносов. Однако Всевышний Аллах, благодаря нашим выплатам обязательных взносов, проявил к нам свою милость. Мы прожили свою жизнь в спокойствии». Хазур поясняет: в те времена Чодри Сахиб служил в колледже, и поэтому он и получал такую зарплату. Что касается служителей и тех, кто посвятил себя служению религии, то они получали меньше тех, кто служил в колледже. Он регулярно совершал молитву тахаджуд. Коллективную молитву он совершал в мечети либо в своем офисе. Во время своей болезни он молился дома и уделял молитвам особое внимание. Он до самой своей смерти всегда вовремя совершал молитвы. Я тоже, следуя его примеру, начала совершать молитву тахаджуд. Я всему научилась у него. Он был очень добр ко мне. Из всего, что приходило к нам в дом, в первую очередь он давал мне и только потом детям. Он часто приходил домой ночью, поскольку работал допоздна.
Он никогда не будил меня и не звонил в дверь, он открывал ее своим ключом и заходил в дом. Я оставляла для него еду и лепешки, а сама засыпала. Если он был голоден, он сам подогревал еду и ел. Он никогда не требовал от меня еды и одежду. Он с удовольствием ел приготовленную мной еду, одевался в ту одежду, которую я ему покупала, и никогда не выражал недовольства. Хазур поясняет, это основное правило для сохранения спокойной и мирной атмосферы в домах. Если вы будете поступать так, то 80% семейных проблем не возникнут. Он принимал активное участие в похоронах мучеников, служителей и других ответственных людей общины. Он оставался на похоронах до самого их погребения. Он не сохранял в своем сердце гнева против кого-либо. В его натуре преобладало качество, скрывающего чужие недостатки. Он был добрым мужем и милосердным отцом. Он никогда не проявлял недовольства по отношению к родственникам. Он первым шел мириться и часто повторял слова: «Вся честь принадлежит Аллаху». Он много заботился о своих родственниках, сестрах и братьях. Каждый четверг он посещал дом своей сестры в Рабве. Он очень заботился о своих родителях. Однажды мне сделали операцию, и я 10 дней лежала в больнице. В моей палате не было лишней койки, и он спал рядом со мной на полу, не жаловался относительно этого. Когда я лежала в кардиологическом институте Тахир, он был рядом со мной. Он всегда заботился обо мне. Его дочь пишет: «Наш отец никогда не повышал голос на нашу мать. Наш отец был не только нашим отцом, он был также и хорошим другом для нас. Мы делились с ним всем. Когда мы были еще маленькими, он совершал молитву тахаджуд в нашей комнате. Я до сих пор помню слова его мольбы, которые он совершал во время молитвы тахаджуд. Он молился: «О могущественный и великий, защити нас от всяких бедствий». Перед сном он рассказывал нам сказки. Когда он приезжал в Швецию, он рассказывал сказки моим внукам. Наш отец был кладезью молитв для нас. Его дочь пишет: «Всю свою жизнь после завтрака он уходил на работу и после полудня приходил домой. Затем после молитвы Аср снова уходил на работу и приходил поздно после молитвы Иша. В детстве, когда нам нужна была помощь по математике, у него был только один свободный час после молитвы Фаджр, и в это время он учил нас. Однажды Хазрат Третий халиф обетованного Мессии во время инспекции находился среди служителей общины. В те времена после инспекции подавали еду, и мы все вместе принимали пищу. В те времена пищу подавали в глиняных горшках. Хазрат Третий халиф обетованного Мессии, обратившись к Чодри Хамидуллах Сахибу, предложил ему есть с ним из его посуды. Он истинным образом выполнял обязанности человека, посвятившего свою жизнь служению религии. Кроме еды и сна, он тратил все свое время на служение общине, и он не тратил свое время зря. Его дочь пишет: «В детстве он научил меня правилу, что дающая рука лучше просящей. Когда я просила что-то с протянутой рукой, он объяснял мне, что нужно брать сверху любую вещь, будь это деньги или что-то другое. Это тоже был один из его способов воспитания. Он абсолютно не любил мирские вещи. Я еще ни у кого не видела такого качества, как у него. Если кто-то дарил ему какую-нибудь драгоценную вещь,
Я не видела, чтобы его глаза блестели из-за этого. Его глаза блестели только тогда, когда он делал дело общины. У изголовья его кровати всегда был телефон. Он был доступен для всех 24 часа в сутки. Его старшая дочь пишет: он всегда следил за своими детьми и заботился об их чувствах и эмоциях. Он никогда не был бременем для нас. Все свои дела он делал сам и никогда не утруждал нас. Он всегда был готов помочь нам. Он сажал моих детей, своих внуков, возле себя и рассказывал им об общине. Он рассказывал им о благословении тех, кто посвятил себя к делу служения религии. Он рассказывал им укрепляющие веру события из жизни халифов. Каждое его слово не было пустым, и это приносило нам большую пользу. Его сын пишет: наш отец больше всего настаивал на двух вещах. Первое – это совершение намаза, и второе – ни в коем случае не пропускать проповеди Хазура и выполнять все повеления халифа времени. Он часто говорил мне, что если мы хотим проповедовать среди населения Канады, то нам нужно создать в них ощущение того, что мы любим и уважаем их. Вакилю Тасниф Тахрики Джадид в Рабве Джамилюр Рахман Рафик Сахиб пишет: я давно знаком с ним. Отец Чодри Хамидуллах Сахиба, Бабу Мухаммад Бахш Сахиб, был очень религиозным и добродетельным человеком. Такие же свойства унаследовал от него и развил Чодри Сахиб. Его отец проповедовал Чодри Фазиль Ахмаду. Это было 60-70 лет тому назад. Благодаря его проповедованию Фазиль Ахмад Сахиб принял Ахмадият. Позднее Чодри Фазиль Ахмад стал моим тестем. Таким образом, эта наша связь с ним получила еще большее развитие. Кроме этого, Чодри Сахиб был моим учителем. Когда я учился на 4-м курсе, Чодри Сахиб окончил магистратуру по математике, и некоторое время он учил нас. Он учил нас с большим интересом и любовью. Его способ обучения оказал на нас большое влияние. Чодри Хамидуллах Сахиб был очень строг в следовании своим принципам, но при этом был очень добрым. Он тайно помогал нуждающимся служителям. По милости Всевышнего Аллаха он был очень трудолюбивым человеком. В его натуре была любовь к науке и особенно к истории и географии. Он и других увещевал к этому. Он с большой осторожностью расходовал средства общины. Он говорил, что для того, чтобы написать заявление о предоставлении отпуска, достаточно половины листа, а не целый лист. Он очень глубоко рассматривал каждое дело. Если ему приходилось решать какое-то дело, он глубоко изучал все детали этого дела и только после этого принимал решение. Хазур поясняет: это качество, по милости Всевышнего Аллаха, было самым заметным его качеством. Вакилю Диванлайк Насир Сахиб пишет: Чодри Хамидуллах Сахиб рассказал мне об одном событии. Когда будущий третий халиф обетованного Мессии служил на посту президента молодежной организации общины, Чодри Хамидуллах Сахиб служил в качестве помощника молодежной организации на Джальсе Саляна. Будущий хазрат третий халиф обетованного Мессии попросил его пойти в столовую общины и узнать все подробности приготовления пищи. Чодри Сахиб рассказывал мне: когда я отправился туда, Хазур попросил меня вернуться обратно. Он сказал, что руководитель столовой очень строг, и он не допустит меня к себе, поскольку у меня нет никакой должности. В дополнение к этому, этот руководитель был уже в пожилом возрасте. Хазур снял с себя бейдж с надписью «Садр Худамуль Ахмадия», глава молодежной организации, и, прикрепив его мне, на грудь сказал: «Теперь у вас есть право действовать от имени Садра Худамуль Ахмадия». Дважды или трижды я приказал всем руководителям Садр Анджуман Ахмадия и Тахрики Джадид обойти все общины, встретиться со всеми людьми и передать им мое приветствие. Чодри Сахиб дважды совершил поездки с этой целью. Кто-то написал мне, что он дважды ездил с ним в округ Саргода. Он посетил каждый дом, не пропустив ни одного человека.
Если кого-то не находили дома, узнавали его местонахождение, шли к нему на поле или к месту его работы. Были общины, куда не могли доехать автомобили. Туда проходили пешком многокилометровые расстояния для того, чтобы передать им приветствие Хазура. У Чодри Сахиба была привычка подчинения в буквальном смысле. Он по многу раз читал послание Хазура и запоминал его. Он говорил мне, чтобы я исправлял его, если он ошибется в передаче послания. До такой степени он проявлял подчинение. В делах офиса он постоянно напоминал, что если будет допущена какая-то ошибка, то об этом нужно обязательно сообщить Хазуру, и благодаря этому будет и его мольба, и исправление ошибки. В его натуре преобладала смиренность. Во время его поездки в общины он наставлял, чтобы в отношении него не было проявления никакой церемонности. Он питался там, где была возможность. Иногда в автомобиле, иногда в поле. Иногда во время поездки члены общины просили его выступить с речью, но он всегда отказывался и говорил, что ему было повелено только передать послание халифа. Хазрат обетованный реформатор наставлял, чтобы жители Кадьяна и Рабвы совершали молитвы в мечетях своих кварталов. Чодри Хамидуллах Сахиб старался поступить согласно этому наставлению. Если он совершал молитвы в соборной мечети Мубарак, как минимум одну молитву он всегда совершал в мечети своего квартала. По ночам он работал в своем офисе. Если там никого не было, он сам открывал офис и начинал работать. Эту привычку он практиковал со времени работы в колледже. Один человек написал об очень интересном событии, связанном с ним. Однажды он работал ночью на кафедре в колледже Талимуль-Ислам. Один из работников колледжа принес ему коробку с угощением и сказал, что ее передал ректор колледжа. В этой коробке был плов. В те времена ректором колледжа был будущий Хазрат Третий халиф обетованного Мессии, и он не знал, что Чодри Сахиб работает в такое время. Однако будущий Хазрат Четвертый халиф сказал, что он знал о том, что Чодри Сахиб еще работает там, и поэтому работнику сказали, чтобы он передал эту коробку тому, кто бы там ни был. Если кто-то приходил к нему домой, он сам оказывал ему гостеприимство и без стеснения подавал им то, что было у него в доме. Среди тех, кто приходил к нему, были и служители, и работники его офиса. Лайк Абид Сахиб пишет: он с большой осторожностью относился даже к незначительным делам. Он никогда не подписывал бумаги, не изучив их полностью. Хазур поясняет: это очень важная привычка. Руководители не должны подписывать бумаги, не изучив их. Он всегда был пунктуальным и имел привычку все делать вовремя. Он был очень строг в этом, но при этом он учитывал все нюансы уважительного отношения. Находясь в мечети, он поминал Всевышнего Аллаха, не глядя на часы. Он не проявлял беспокойства и не смотрел на часы, подобно другим людям. Когда приходил имам, он совершал за ним намаз. Он наставлял миссионеров, приезжавших из-за рубежа, изучать книги Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и поступать согласно его учению. Он говорил, что благодаря этому мы сможем создать единые общины по всему миру. Самиуллах Саял Сахиб пишет: мы вместе окончили школу.
После окончания школы мы пришли к Хазрату второму халифу обетованного Мессии и попросили его принять наше посвящение служению религии. И он милосердно принял нашу просьбу. Я прожил вместе с ним 71 год. Он был великим человеком. Он был добрым и смелым. Он постоянно служил общине. Он имел неограниченную любовь к институту Ахмадийского халифата. Одним из его качеств было то, что он прекрасным образом наставлял новых людей, посвятивших себя служению религии. Хузур поясняет, это его качество было очень заметным. Я лично поручал ему воспитание новых людей, посвятивших свою жизнь служению религии, и он очень хорошо воспитывал их. Халим Курайши Сахиб пишет, он обладал большими способностями в решении административных и финансовых вопросов. Он не любил неорганизованность. Он глубоко изучал все финансовые вопросы и постоянно спрашивал о новых ценах на вещи. Если в его отчетах указывалось на 10 рупий больше, он спрашивал об этом и говорил, что в таком-то магазине эта вещь стоит 100 рупий, а вы купили ее за 110 рупий. Амир Мухаммад Кайсрани служит в офисе Джальса Саляна в качестве инженера хлебопекарного производства. Он пишет, Чодри Хамидуллах Сахиб придавал большую важность консультациям. Прежде чем принять решение, он консультировался со специалистами этого дела и отвечающими за это лицами. Прежде чем делать шаг, он подробно изучал это дело и только после тщательных консультаций и советов приступал к нему. В пятницу офисы не работают, и в этот день мы всегда проверяли работу оборудования по выпечке хлеба. В последнюю субботу каждого месяца офисы также не работают, однако он всегда в этот день приходил в офис. Он учил каждого работника поступать согласно примеру Хазрата третьего халифа обетованного Мессии, который говорил, что если кто-то подвергнется трудностям и беспокойству, пусть уделит больше внимания служению общине, и тогда Всевышний Аллах удалит его трудности. Он с любовью и уважением встречался с людьми, совершившими путешествия. Он беседовал с каждым человеком с учетом интересов этого человека. Перед своей смертью на одном из собраний по причине задержки строительства он выразил свое недовольство мной и другими инженерами. Тем не менее, в этот же день после работы он позвонил мне и, улыбнувшись, сказал, что сегодня он поступил с нами строго и поэтому хочет извиниться. И он спросил меня о моих делах. Хафиз Музафар Сахиб пишет, по моей просьбе Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии разрешил создать отдел исследований. Он велел мне встретиться с Чодри Хамидуллах Сахибом для обсуждения этого вопроса. Чодри Хамидуллах Сахиб из 2 предложенных для этого мест открыл этот отдел в джаме Ахмадия. Во время консультации с ним он сказал, «Вы будете служить общине, и поэтому вам следует всегда учитывать потребности общины в будущем. В будущем всегда поступайте согласно принципу довольствоваться малым и быть самодостаточными. Вместо большого офиса и удобных больших кресел приготовьте обычную мебель в соответствии с необходимостью». Вакилю Табшир в Лондоне Маджид Тахир Сахиб пишет, «Каждое мгновение его жизни было посвящено служению религии. Он незамедлительно осуществлял повеления халифа времени, какими бы они ни были. Я много раз получал инструкции халифа времени по ночам, и он тут же приходил в офис и выполнял эти инструкции, и только после этого уходил домой. Поистине, его стояние, сидение, хождение, молчание и слова следовали за халифом времени. Некоторые люди говорили, что система общины стоит выше, чем халиф времени, и нужно следовать за системой. Однако он разъяснял им, что указания и наставления халифа времени и есть система общины. Хазур поясняет, согласно закону, правила могут постоянно меняться. Мубашир Аяз Сахиб, ректор джами Ахмадия в Рабве, пишет, Чодри Хамидуллах Сахиб был ходячей энциклопедией по истории общины и Тахрик-и-Джидид. Хазур поясняет,
И это абсолютно верно. Сколько бы у нас ни было возможностей, мы наблюдали, что он имел самые полные знания в решении любого вопроса, касающегося деятельности общины. Иногда я говорил своим сотрудникам, что нужно провести собрание вместе с Чодри Хамидуллах Сахибом. Они говорили, что Чодри Сахиб может сказать даже о том, сколько ступенек у входа в джамию, сколько и какие деревья там посажены. Он может указать на любые недостатки. Одним словом, он внимательно следил за всеми вещами. Когда он проводил собрание, он подробно и в деталях изучал любое дело, этого же он желал и от других. Вся история Рабвы была будто запечатлена в его глазах и сердце. Несколько месяцев назад я получил возможность встретиться с ним. Я сказал ему, что существуют разногласия относительно исторических мест Рабвы, и попросил его исправить такие представления. Он много чего рассказал мне в подробностях и сказал: «Кто-то мог бы рассказать вам об этом подробное, но сейчас память этих людей ослабла. Составь список этих мест и отправь их мне, я пойду туда с вами и расскажу о них настолько подробно, насколько мне позволит моя память». Он был смиренным до такой степени, что всегда готовил для меня чай. Я вспомнил одно событие о его смиренности. Несколько лет назад мы принимали участие в работе Джальсы Саляна в Кадиане. Мы стояли и разговаривали вместе с заместителем руководителя столовой общины Махфузур Рахман Сахибом. Помимо нас проходил Чодри Хамидуллах Сахиб. Мы поздоровались с ним, и Махфузур Рахман Сахиб с чудесным состоянием своего сердца сказал мне: «Чодри Сахиб очень смиренный человек. Некоторое время назад он попросил еды, сказав, что он пришел с одного собрания и через 15 минут должен принять участие в работе другого собрания. Я сказал ему, что еды не осталось, но в холодильнике есть несвежая еда. Я сказал ему, что сейчас я разогрею ее, а он сможет пока отдыхать. Я разогрел еду, и когда принес ее к нему, то увидел, что он собрал остатки лепешек со стола и ел их вместе с далем, чечевичной похлебкой. После этого он вовремя ушел на собрание. На его лице не было никакого недовольства тем, почему я так долго нес ему пищу. Он был очень пунктуальным человеком, и чтобы не опоздать на собрание, он довольствовался остатками пищи. Чодри Сахиб имел глубокие знания в области изучения книг Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Я думаю, что он постоянно изучал книги Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Он изучал книги Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, с точки зрения практического применения их учений. Таким образом, он решал все возникающие вопросы. Он и других наставлял изучать книги Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, размышлять над каждым их предложением и решать возникающие вопросы согласно им. Однажды он приехал в Лондон, и я разрешил ему провести встречу с выпускниками колледжа Таалимуль Ислам. Мубарак Садики Сахиб написал об этом. Я пришел к Чодри Сахибу и передал ему разрешение Хазура на эту встречу, и он принял участие в этой встрече. На этой встрече я сказал ему, что Всевышний Аллах одарил его возможностью в течение длительного времени служить общине на ответственных постах. Я попросил его рассказать нам о секрете его успехов. Он сказал: «В этом есть только один секрет. Считайте никчемным свой ум и свои знания. Закрыв свои глаза, подчиняйтесь халифу времени. Ваше подчинение должно быть таким, чтобы ваше сердце свидетельствовало, что вы подчиняетесь должным образом». Мирза Джавад Сахиб пишет: «Однажды Хазрат Третий халиф Обетованного Мессии рассказал Чодри Хамидуллах Сахибу об одном событии.
Хазрат Третий халиф обетованного Мессии сказал ему: «До раздела Индии мы служили на Джальсе Саляна в течение 7 дней. В течение этих 7 дней служителям только один раз давали чай с легкими закусками. Один служитель, взяв с собой чай, пришел к месту своего ночлега. Там был гость, который спросил его, ему ли он принес чай. И этот служитель сразу же отдал ему свой чай, не выразив даже малейшего недовольства. Чодри Хамидуллах Сахиб сказал, что Хазрат Третий халиф обетованного Мессии рассказывал об этом событии в связи с жертвами, которые принесли служители. Они были готовы жертвовать ради гостей в любой ситуации. Чодри Сахиб сказал: «Посмотрите, служители получали чай с легкими закусками только один раз в неделю, и это они тоже жертвовали ради гостей. Теперь Всевышний Аллах настолько улучшил финансовое состояние общины, что чай подается даже во время небольшого собрания, и это уже вошло в традицию. Поэтому необходимо помнить о милости Всевышнего Аллаха. Необходимо расходовать средства общины с большей осторожностью, остерегаясь расточительности». Одним словом, о нем есть очень много информации, но я остановился лишь на некоторых моментах. Если я продолжу рассказывать о нем, то это займет много времени. В рассказах о его хороших качествах не было никакого преувеличения. Люди написали о многих его хороших качествах, но я выбрал лишь некоторые из них. Многие его другие хорошие качества я даже не затронул. В общем, он был человеком, обладающим многими способностями, и при этом он был дервишем. Он был очень трудолюбивым человеком. Я тоже служил вместе с ним. Он с мягкостью обучал работе других людей. Когда я занял пост Назир Аллах и Амир Маками, его отношение ко мне сильно изменилось. Он провел свою жизнь с искренним подчинением. После моего избрания халифом он с великой преданностью выполнял все свои обязанности, как истинный мусульманин Ахмади, как искренний служитель и как истинно принесший обет верности. Он очень серьезно относился к каждому призыву и повелению халифа времени. Он подчинялся буквально и никогда не пытался давать толкование повелению халифа времени. Младший сектор Джамия Ахмадия в Рабве ранее функционировал отдельно, и я посоветовал ему, что поскольку это очень затратно для общины, младший сектор нужно объединить со старшим сектором. У него и других ответственных лиц было другое мнение об этом. Все они не были согласны с моим мнением. Я лишь дал им свой совет, но после моего решения они незамедлительно выполнили его. Я думал, что это займет несколько дней, но они выполнили мое поручение за 1 день и сообщили мне о его выполнении. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах одарит общину такими выдающимися помощниками. Продолжайте молиться за улучшение ситуации в Пакистане. Пусть Всевышний Аллах как можно скорее изменит обстановку там, чтобы мусульмане Ахмади могли свободно жить и молиться. Сейчас в мире также распространяется пандемия коронавируса. Мусульмане Ахмади, как в Великобритании, так и в США и Пакистане, не соблюдают меры предосторожности. Необходимо соблюдать все эти меры. Нужно носить маску. Маска должна закрывать нос. Некоторые люди носят маску, но ниже носа и даже на шее. В таком случае ношение маски будет бесполезным.
Также следует соблюдать дистанцию. Нужно соблюдать все ограничения, наложенные государством. Мы должны соблюдать все правила, в ином случае пандемия получит еще большее распространение. Кроме этого, остерегайтесь путешествий без крайней нужды. Те, кто хочет поехать в Пакистан из Европы, должны остерегаться и ждать улучшения ситуации. Им будет лучше не отправляться туда. Пусть Всевышний Аллах как можно скорее удалит эту пандемию. Пусть Всевышний Аллах исцелит каждого мусульманина Ахмади и каждого человека, заразившегося этим вирусом. Аминь. После пятничной молитвы я совершу молитву Джаназа Гайб по покойному Чодри Хамидуллах Сахибу. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر